Друзья, приветствую! Сегодня на ремонте холодильник LG. И он с такой проблемой. Мотор работает, но не морозит. Система No Frost здесь. Он саморазмораживающийся. Каким образом ищем утечку? Ставим вот такие манометры, накачиваем азотом и оставляем на сутки. Смотрим, какой контур через сутки упал. После чего устраняем утечку, заправляем, меняем фильтр. Холодильник продолжает работать.